Это мне друг привез знамя, он нашел его на дороге. Кто-то из военных потерял. Вот это я его погрузил перед воротами. И как долго оно у вас уже на воротах? Ну, честно сказать, честно сказать, где-то, наверное, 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 с февраля месяца, это вы... начало марта, да. И что говорят односельчане по этому поводу? Односельчане высказываются неоднозначно. Я же уже говорил, что некоторые называют полицаем, а некоторые наоборот приветствуют. Что сами тоже щири украинцы. Ну, пришлось пережить, скажем, самое страшное, это обстрелы, которые были. Что касательно отопление продуктов питания, то в этом нужды не было, потому что солдаты помогали постоянно, регулярно. Чуть только где кто остановился, батя, а что надо. Да, ребята, все есть, но тем не менее привозят. Привозят и село снабжают, несмотря на то, что разные взгляды у некоторых односельчан моих. Боевых действий ни света, ни газа не было. Ни воды не было, ничего. Зиму пережили, но ну, уже по весне, как говорится, сделали газ. Это уже плюс. А электроэнергию боятся ездить или Бог его знает. А да, тянуть оттуда, откуда надо? Авдеевки. А, С Авдеевки линию надо проверять, потому что боятся, что там много не разорвавшийся мин, снарядов, чего там еще прилетало. Да, да, продукты, я же говорю, постоянно подвозят ребята, потому что говорят, у них излишки. Mm -hmm. вот. Ну, я говорю, благодаря только солдатам от зимы и выжили. У нас из потерь одна женщина под градами погибла. Масократ, mm -hmm. соседка Сколько людей осталось? Сколько было раньше? Значит, было у нас 24 семьи. Постоянно здесь, я говорю, с начала боевых действий. Сейчас уже 32. То есть потихоньку люди возвращаются. Ну, другой раз наскоками проезжают, огороды там посадить. А Обо куда все. в основном уехали? Ну, в основном вся основная масса находится западнее. То есть Красноармейцы, Лидова. То есть родственники, да? Да, да. Или родственники, или снимают жилье. На да, вот пенсии, зарплаты сюда Сюда нет, это мы выезжаем. У нас, допустим, в Авдеевке не работает ни один банкомат, ни один филиал банк, ничего. Мы ездим в Селидово, Красноармейск, вот в этом направлении. Получаем. А раньше здесь был какой-то банк? В Авдеевке. А, в Авдеевке Да, да.